Меня зовут Александр Коваль, я кандидат в депутаты Киевского городского совета по 35-му мажоритарному округу. В Киевсовет я иду вместе с командой «Демократы». Я вырос в Печерском районе. Эта территория на карте нашего города занимает 27 квадратных километров. Здесь живет 240 тысяч людей. Когда я говорил, что живу в Печерском районе, мне всегда отвечали, мы знаем, это самый зеленый район в городе. Там находится Печерская Лавра, завод «Арсенал» и родина-мать. Но время меняет все. И сегодня красивое название Печерские пагорбы ассоциируется с правительственными кварталами, беззаконием и местом обитания временщиков. Мы все становимся свидетелями, как наш зеленый сад под названием Печерск превращается в заповедник безвкусных, псевдоэлитарных, безумно дорогих, многоквартирных домов, которые мало решают проблему жилья в этом городе. Зато создают проблему нам. С пробками, хаотичными парковками и высокой загазованностью. Мы перестаем любить наш район. Мы перестаем гордиться настоящими ценностями, которые есть у нас. Мы забываем говорить о том, что у нас самое большое количество школ в городе. Мы забываем о том, что в нашем районе было 40 научно-исследовательских институтов. Мы забываем о том, что здесь находится самое большое количество парков которая является любимым местом отдыха всех киевлян и туристов нашего города. Самое удивительное, что я чувствую себя счастливым кандидатом. Наш район далеко не депрессивен. Здесь проживает большое количество честных, порядочных, состоятельных, умных людей, которые с готовностью будут вкладывать деньги в место, где они проживают. Главное – предложить им прозрачный и понятный инвестиционный проект. На самом деле, не будем забывать, что показатель комфорта жизни в городе оценивается очень просто. Это то время, которое вы проводите вне стен вашего дома, на улице, в парке, в кафе с друзьями, на спортивной площадке. Это наша главная цель. Создать комфорт на улицах нашего города. Вместе мы наведем порядок в родном городе.